20 кормушек для птиц изготовили учащиеся Можайского техникума в поддержку акции «Покорми птиц». Акцию инициировало Министерство экологии и природопользования Московской области. 14 февраля ребята организованно развесили кормушки по городу, рядом с техникумом, вблизи автобусных остановок, детских площадок и в скверах. Организаторы просят жителей города поддержать акцию и регулярно пополнять кормушки для птиц. Тепло в наш регион придет еще не скоро, мы обращаемся ко всем жителям. Если вы прогуливаетесь и видите кормушки, пополните их нежаренными семечками и подсушенным хлебом.